как разжечь костер с первого раза. Вот. Средства для розжига. Не надо ничего изобретать. Открыл. Налил. Дал ему пропитаться. Оно, кстати, такое желеобразное. И поджег. Вот, товарищи выживальщики, не огнивом надо чиркать. Но это, конечно, не мое дело, кто как и чем разжигает. А зажигалочкой. А лучше иметь их не одну и не две, а лучше 4 с собой.